Так, добрался я до ручника еще. Тут ручник я не взял, а что-то на этот посмотрел. Уж больно он страшно. Тут так вообще хрен поймешь, что творится. Так, это все мелочи у нас. Что мы сейчас сделаем тогда? Попробуем все это дело отмыть. Берем жижу. Я забрызгивал ее всякой. Тоже антиржавчина, шмавчина. Так, тут у нас еще проблемка есть. Не держится, короче, она. Это тросик аварийного сброса. С этим я, конечно, не знаю, как отмывать. В принципе, меня не беспокоит. Чисто вот этот налет. Внутрь там точно ничего не попало. Вот это я все забрызгал. Плату-то надо будет отмывать. Это мы сейчас, ладно, разберемся. Где-то у меня спиртяжка была дома. Или на даче отвез. Ну, не суть важно. Сейчас возьму ее домой, дома попробую отмыть. Эту грязь никак мне не охота тащить. В гараже пылище. Это мы домашнее задание брали. От заборчика, досочки. То бишь закруглили. Ну и пришлось еще шлифануть. Хоть доска и строганная, сухая, но мне не понравилось, короче. Ну, вернемся к нашим баранам. Так, открыл я его. Применение. То бишь брызгаем. Так. Ну, смысл понятен. Сейчас неудобно. Но мне надо ее пошурудить. Так, эта часть у нас пока отмокает. Решил разобрать сам редуктор. Хоть сильно и не грешил, но все же, да, я думаю, посмотрю, что там внутри. Да и таскать всю часть, этот подшипник еще живой, хоть сверху и покрылся. Если видно, там обойма закрывает, то с этой стороны у нас уже все печальнее. Тут все у нас целое. С этой стороны обойма была подъедена, то ли я ее повредил в какой-то момент. Ну вот я ее подцепил, вытащил полностью. И, соответственно, у нас туда попала ржа. И подшипник у нас все умер. Сильно не переживай, так как есть еще у меня замена. А это мы выковыряем и, наверное, подберем подшипничек, да поставим. Ну и этот заодно махнем разом. Но это чуть позже. Пока не буду сильно заморачиваться. Тут ручничок у меня в сухом месте лежит. Так что с ним должно быть все интереснее. Только вот с релюшкой, да, проблема. Ну, вероятнее всего, что я возьму, выпаю отсюда и впаяю туда. И все дела. Моторчик крутится.
вертится. Ну, по идее, это он рабочий. Понятно, там что-то подзасрало. Но ну, в дальнейшем я его тоже раскидаю. Почище, по-хорошему. Так что все-таки будем собирать тот ручник. Так, отмыл. Мыл вот этой балдой пистолетик. Сейчас покажу, что получилось. Так, вот и сама коробочка. В принципе, на улице темно. В принципе, ну, не мог. Плюс отмывал кипяточком. Парит все. И не видно ни хрена. Вот такие места, как туда, вот не забрызгал. Хотя тоже бы все смылось. Но это мы сейчас воздухом продуем. Вот о чем я говорил, сломано у меня. Но я тоже переделывать не буду. На том корпусе у меня это все дело вырезано. Чтобы тут не заморачиваться с этими тросами сейчас. Разберу, смажу. А это все вклею, да и все. Нормально будет держаться. Купил мегановский. Правда, пластиковый тут бабышка. Как это все будет жить, не знаю. Машина стоит не очень правильно, там ямы не хватает примерить. Брал только за счет оплетки. Можно, если порыскаться по магазинам, то в принципе найти что-то более подходящее. Но не стал заморачиваться. Ибо нехуй. Планы меняются на ходу прямо-таки. Так, это BMW-шный трос. Где он там написан? Вот он, BMW. Поставим так, красивее будет. Чтобы все было красиво. А то я все-таки решил укоротить немножко. Так, это обрубок родной. То бишь, эту я сейчас подражал обойму при помощи вот таких штуковин. Сейчас поднагрею на пушке немножко. Я сейчас, ну, не могу свернуть ее. Разжал, так вроде бы хождение небольшое есть, но маловато. Чуть-чуть подогрею и подведу под этот размер. Эту бабушку скидываем отсюда. Режем рубашку и подгоняем под этот размер. Ну, как-то так задумка, что будет, получится, не знаю. 2 с лишним тысячи, если что, на помойку поеду. С этим хотел попроще. Так, немножко только греем. Чуть-чуть. Все, в гараже что-то, хоть и отопление есть, плюсовая температура, но тем более у двери там щель видно, если видно пиздец какой-нибудь. Надо как-то утеплиться. Жгет, ужас. Ну, много, я думаю, нам не надо. Ну, что-то у меня есть большое желание ее вообще отсюда срезать, эту балду. Я думаю, тоже она, наверное, так не извинится. Она вплавлена, на горячую, что ли, посажена. Ежели один человек собрал, другой всегда, она же прокручивается. А раз прокручиваться, значит должна собраться. Только надо как-то, наверное, это все дело вдвоем, один держит, блядь, не хватает его. То бишь, что у нас вышло? Чуть-чуть пришлось Руслану Быку помочь мне. Ну, я его чуть не сломал, конечно. Мелочь.
Короче, что у нас вышло? Чуть-чуть пришлось Руслану помочь, я схватился. Ну, там лишь неудобно, не хватает рук, проскальзывает. Если куда-то либо зажать его, то можно стернуть. Сейчас по факту имеем. Оставил чуть запасиком. Все. В любом случае, сейчас я ее могу один туда, сюда двигать. Зажимать ее не буду, ибо нету там таких нагрузок. Как бы все получилось, если попробовать. Можно даже и не клеить, главное вдвоем взяться или зажать его куда-то. Можно, в принципе, даже за трос. Не знаю, как это выглядит. Главное с места раз сдернуть, и она будет ходить. Сейчас режем бабышку, вытаскиваем это, снимаю это и подгоняю опять под размер. Вырубай. Так, ну тут тоже то самое делаем. Открываем. Блять, аж 2 с лишним тысячи. Короче, любители БМВ, да, наверное, вообще тут. Ёбнулся ты, что ли, блядь? Блин, ну немножко разжало. Так, что еще нам надо сейчас тут сделать? То бишь по поводу тросиков. Обязательно нарезать их болгарочкой. Откусывать это можно, конечно, но, блин, получается такой 3 багана. И диск. Я попробую вот эти. Диск бошевский. Доску, шмоску. Что мы еще пилили? Пластик. Металл. Металл не пробовали. Ну вот это сталь, тоненькая, думаю, отпилить. Как раз вот порожки есть отпиливать. Я попробую. Попробовал, мне не понравилось. Так, безопасность превыше всего. Только к окулисту я там, блядь, двери ногой уже открываю. Так что лишний раз лучше закрыться. Изначально его распотрошил, блядь. Ну, благо там еще оплеточка есть, так что мы еще подправим это все дело. Так, что дальше? Это я разжал. Пробуй. Как сделан БМВшный трос, блядь. БМВшный трос чуть сделан получше. Может, вдвоем? Я сейчас главное не перестараться. О, блядь. Это уже более качественно сделано. Не знаю, как спайт. В принципе, нет ничего невозможного. Так, я буду оставлять немножко с запасиком. Так, вот смотри, здесь вообще это красный. Потому что я подвяжу, постараюсь. Ну, запасик оставлю небольшой, все равно как бы на две, я не помню, сколько даже стоит. Ну,
поставлю, сантиметров, я думаю, пережить можно ко мне это. Никуда втыкаться не будет сильно. Примерно то же самое. Соответственно, тут сейчас тоже с небольшим запасиком. Вроде бы по длине-то и получается, что 7 сантиметров, 7,5, сколько тут. Может быть и не критично. По факту у нас 7,7. 7,8. Видишь, глаз алмаз. Так, что делаем? Запасик. Нужен ли он нам запасик, я вот, честно говоря, уж не помню. Но все-таки, ладно, расставлю там и там понемножку. Я сегодня с собственным оператором, бля, как этот, который там воду тут нырял, я Титаники снимал. Сейчас ну что надо сделать? Не знаю, получится, не получится. Хотелось бы, чтобы еще трубка отсюда торчала. Трубка торчала, больше подходит. Получится у меня это сделать или нет, я не знаю. Если я начну сейчас крошить, то лучше сделаю. Ладно, я руководством заниматься не буду. Так он будет рубашку бывать. Видно? Видишь, как засралась, и на рубашку то бишь тросом будет обрывать, надо что-то подумать. Где у нас очки? У тебя Чё? на шапке. Очки вообще козырные у нас. На батарейке сели. И засадили. Опасная штука. Ничего не поплавится. Пытаемся аккуратно не повредить эту, блядь, пластиковую, я ее повредил немножко. Я из кольца вот такую бабышку достал было, бля. Такой же крючок. Я думал, пружина, блядь. Это значит
Не один я такой хуйней занимаюсь в городе, блядь. Тросы на вино, блядь, меняем. Блядь, каленая сталь-то. Как это сейчас надо закрасить? Подчистить. Ты не знаешь, что повредив? Напильничком. Тут, блядь, гаража напильников много очень. Ладно, полдела сделали. Пока разберемся, проблемка у нас. Но это все опять из-за жадности. Неохота как бы денег терять. А плеточка, то бишь, так вообще с трудом это все одевается. Снимать не хочу повредить. Или это, что мы делаем? Отверстие внутреннее я немножко подразбил уже. Внутреннее нам слабинку дать надо. Натянуть-то можно и так, как говорится, но у меня есть большое желание одеть ее с термоклеем все-таки. Ибо задумал, о, все красивенько. Кстати, можно, наверное, еще, блядь, ее это, скажи, подпилить. Ну, опять-таки. Короче, станете. Не, короче-то я запас-то оставлял как раз под эту. Черт его знает, стоит, не стоит. Это сейчас получилось, а чуть попозже может не получиться. Наверное, попробую еще немножко снять, чтобы он отсюда вылезал. Сначала кофе. Так, проклеил эту балду. Посадил, залил тросик, облил. Насадил. Тут подлил немножко, да. Сверху немножко. Вот тут есть что-то места, так. Попробуем. Сейчас попробуем обжать это все дело. Пизда, бля. Сука. Че? Че не лезет, че? Ну я умный, нах. Даже пресса только хватает. Главное не перестараться. Уже, наверное, перестарался. Блин, насмотрел. Ну, я думаю, достаточно.
Видно было-то, как поджимает? Что-то видно. Ну, то бишь ни хрена не видно, да? Ну, сейчас это еще подолью клеем, так, чтобы исключить попадание влаги. И, по сути-то, с этим тросом самая проблема-то небольшая. Там наконечники потом одеть и все. А с винтом тросик. Вот там сейчас придется покумекать, поколдовать. Так что оставайтесь на связи. До скорого.